Я понял, что я на работе не, за... не заработаю, и я начал развиваться, заниматься собой и достигать своих целей в жизни. То есть я поставил себе много целей, много перспективы у меня в жизни и все. То есть у меня сейчас ничего нет. Я не хочу вас, вас там повыебываться и так дальше. Я не хочу там что-то повыебываться и так дальше сказать там, а я там снимаю, а вы нет, там, а я там что-то такое, и, а вы нет. Нет, все мы люди, все мы одинаковые, нету таких, что там я крутой, а вы нет, и так дальше. Все мы одинаковые, и все мы должны стремиться к чему-то лучшему. Все мы должны развиваться, заниматься вместе с вами достигать своих целей, именно тогда работать, когда все отдыхают, все, когда все спят, когда все развлекаются, именно тогда приходит сила у тебя. Э, сила, такая у тебя сила, энергия, прилив энергии. И ты осознаешь, что все, все, сука, сейчас отдыхают, все там сейчас развлекаются. Ты осознаешь это тебе как-то становится легче. Тебе как-то становится легче, и ты уже работаешь, усердно работаешь. Пока все там тусуются где-то, развлекаются, еще что-то. Ты работаешь еще усерднее. Еще усерднее тебе хочется чего-то достичь в этой жизни, чего-то хорошего ну, поиметь с этой жизни. Не просто там что-то там употребить там, поспать, блядь, потрахаться. Как, ну, ну, для меня это все, я не знаю. Я не хочу там никого там, ну, я не хочу там сказать, что там плохо и так дальше. Просто есть такие люди, понимаете? Есть такие люди, что они, они знают просто как потрахаться, поесть и поспать, и пойти на работу. А мы, а мы будем отличаться, то есть мы немножечко будем заниматься, развиваться, саморазвитие у нас будет идти каждый день, каждый день. А тот, кто все знает, тот, понимаете, дрочит, употребляет всякую хуйню и сливает свою энергию никуда. И он все знает, понимаете, в чем, в чем разница. А тот, кто ничего не знает, он достигает в этой жизни все. То есть все достигает в этой жизни. У него все прекрасно в этой жизни. У него дела идут. У него все лучше всех в этой жизни. Понимаете, в чем суть? То, тот, тот, кто ничего не знает. Тот, кто стремится чего, к чему-то добиться. И так дальше. Тот, кого, у кого ничего нет. И он идет. Он идет к своей цели. У него есть э, время здоровье, мотивация и своя голова на плечах. И все, и все, для этого ничего не нужно. Не нужно тебе там каких-то денег, тебе какого-то завода. Тебе нужно жить здраво, качественно. Тебе нужно дружить с головой своей. Свою внутреннюю обезьяну пиздить палкой, выгонять ее из себя, и вставать, когда не хочется. Когда ты, сука... Ну я сегодня. Скажу вам честно. Сука, сегодня немножечко проебался. Сегодня немножечко проебался. У меня будильник в 5.30. И я отложил его, от, отложил его немножечко на полчаса, сука. Но ничего, ничего. Ничего. Но я, но я, у меня такой организм, понимаете, что если я встаю уже, то я уже не смогу заснуть, я просто полчаса, получается, пролежал, сука, долбоеб. Ну, это ничего страшного, это все. Ну, ошибки нас делают только сильнее. Но я вам просто говорю всю правду, какую и есть. У меня тоже есть ошибки, у меня тоже есть проебы. Не спотыкается тот, кто не встает, братья мои. Так что... Работаем. Работаем усердно. И смотрите. Работаем, когда там кто-то развлекается, когда кто-то там тусит, гудит. Это все временно дно. Это все просто временно. И они скажут потом, когда на них настанет такое, ну, что там получится у кого-то и так дальше. Да, он там, блядь, что-то какой-то жулик он там, понимаете. Он там какой-то там еще, еще, понимаете, там, э, ай, там жулик там обманул, ай, там еще, понимаете, там, ай, он там какой-то другой там разный, там, блядь, да он там неадекват, да что там он, да, у него там ничего там не получится, ха-ха-ха, хи-хи-хи. Это все чепуха, братья мои. Это все не слушайте, не слушайтесь. Ну, это все наеб. Слушайтесь только у кого, кто перспективный, и у того, кто, у кого получается в этой жизни чего-то, и кто-то чего-то хочет достигнуть в этой жизни. У кого, ну, кто-то, кто стремится, сука, к лучшему, блядь, к лучшей жизни, к лучшему, кто чистый, кто не употребляет всякую дрянь, Поймите, наркоман хочет быть, чтобы ты стал наркоманом, успешный человек хочет, чтобы ты был успешным человеком. Брат мой, я тебе скажу так. Так что работаем, работаем над собой, над своими целями, и все у нас в жизни будет прекрасно.